Есть в этом мире поезда, которые просто везут людей из одного места в другое. А есть поезд, который стал легендой. Поезд, о котором пишут книги и снимают фильмы. Поезд, в котором случались убийства, заключались сделки между королями, влюблялись незнакомцы. Поезд, который соединил Париж с Константинополем, Запад с Востоком, мечту с реальностью. Его называли королем поездов и поездом королей – Восточный экспресс. Эти два слова до сих пор звучат как заклинание. Они звучат как стук колес по рельсам, как шелест шелкового платья, как тихий разговор в полутемном купе, где за окном проплывает ночная Европа. Вечер. Парижский вокзал. На перроне стоит необычный поезд. Его вагоны сияют лаком. Окна светятся мягким золотистым светом. А внутри этих вагонов целый мир. Мир, который движется. Дорогие слушатели, сегодня мы совершим путешествие. Необычное путешествие, а особенное. Мы поедем на том самом поезде, который больше столетия назад изменил представление людей о том, как можно путешествовать. Мы заглянем в роскошные купе, посидим в вагоне-ресторане, послушаем истории тех, кто ехал в этом поезде. И, может быть, поймем, почему даже сейчас, в век самолетов и скоростных поездов, люди до сих пор мечтают о билете на Восточный экспресс. Устраивайтесь поудобнее, закройте глаза. Слышите? Это стук колес. Поезд отправляется. Мы начинаем. История этого поезда началась не с железа и угля. Она началась с мечты одного человека. Молодого человека по имени Жорж Нагельмакерс. Ему было всего 23 года, когда его отправили в Америку. Не по делам, а чтобы забыть неудачную любовь. Жорж был из богатой семьи. Его отец владел банком в Бельгии. У Жоржа было все, что нужно для счастливой жизни. Деньги, образование, связи. Но он влюбился в свою кузину, а родители были против этого брака. И они решили отправить сына подальше, в новый свет, чтобы он развеялся и забыл о любви. Но случилось нечто неожиданное. В Америке Жорж увидел то, чего не было в Европе. Он увидел поезда со спальными вагонами. Поезда, в которых люди могли ехать не один день, а несколько дней подряд и спать прямо в вагоне, не выходя на станциях в гостинице. Правда, эти американские спальные вагоны были странными. В них не было отдельных комнат. Был один большой вагон, где стояли ряды полок. Полки располагались в 2 яруса, как на корабле, и между ними висели занавески. Простые тканевые занавески. Вот и вся приватность. Жорж был шокирован. Он лежал на своей полке и слышал, как плачет ребенок справа, как кто-то всю ночь ходит по проходу, задевая локтем его ноги. Он не мог переодеться, не мог умыться нормально, не мог почувствовать себя в безопасности. Для американцев это было нормально. Они привыкли к простоте. Они ехали по делам, и главное было добраться быстро. Комфорт их не волновал. Но Жорж был европейцем. Он привык к другому, к приватности, к тишине, к удобству. И тогда в его голове родилась идея, гениальная идея. Что если взять эту американскую технологию, саму идею спального поезда, но сделать его совершенно другим? Что если дать каждому пассажиру не полку за занавеской, а настоящую комнату? Маленькую, но настоящую комнату с дверью, которая запирается на ключ, с нормальной кроватью, с умывальником, с зеркалом. Жорж начал делать заметки. Он изучал конструкцию вагонов, смотрел, как устроены колеса, рессоры, системы отопления. Он понял, что может создать не просто поезд, а отель на колесах.
движущийся отель для богатых людей, которые ценят комфорт. Когда он вернулся в Европу, его голова была полна планов. Он забыл о неудачной любви. Теперь у него была другая страсть. Он хотел построить самый роскошный поезд в мире. Поезд, который будет ездить через всю Европу, не останавливаясь на границах. Поезд, в котором каждый пассажир будет чувствовать себя как дома. Отец не понял его. Банкир не мог понять, зачем сыну нужны какие-то вагоны, когда у него есть банк. Но Жорж был упрям. Он начал воплощать свою мечту в жизнь. Это было трудно, очень трудно. В Европе каждая страна имела свои железные дороги, свою ширину рельсов, свои правила. Границы между странами охранялись строго. Идея пустить один поезд через несколько стран казалась безумной. Но Жорж не сдавался. Он ездил из столицы в столицу, встречался с министрами, убеждал их, показывал чертежи, обещал, что его поезд принесет славу и деньги. Он использовал связи отца, семейные деньги, свое обаяние, и постепенно у него начало получаться. Первый поезд компании Нагельмакерса отправился в путь в 1872 году. Это был небольшой поезд, всего несколько вагонов. Он ездил между Парижем и Веной. Вагоны были простыми, далекими от той роскоши, что появится позже. Но в них были отдельные купе. И это уже было революцией. Люди относились к новинке с подозрением. Многие боялись спать в движущемся поезде. Дамы считали это неприличным. Раздеваться в поезде? Ложиться спать, когда вокруг незнакомые люди? Что подумают окружающие? А вдруг произойдет авария, и их найдут в ночной рубашке? Какой позор! Но постепенно страхи рассеялись. Первые пассажиры рассказывали друзьям, как это удобно. Как можно лечь спать в Париже, а проснуться в Вене? Как не нужно тратить время на остановки в гостиницах? Как приятно засыпать под стук колес? И люди начали покупать билеты. Жорж понял, что его идея работает, но он хотел большего. Он хотел создать не просто удобный поезд, а легенду. Он хотел, чтобы его поезд стал символом роскоши и элегантности. И он начал работать над этим. Он нанял лучших мастеров, столяров, которые умели работать с редкими породами дерева, художников, которые расписывали стены купе, ювелиров, которые создавали светильники и дверные ручки, обивщиков, которые драпировали сиденья шелком и бархатом. И вот в 1883 году свершилось чудо. 4 октября с Парижского вокзала отправился поезд, которому суждено было войти в историю – Восточный экспресс. Поезд, который должен был дойти до самого Константинополя, до столицы Османской империи, до города, где встречаются Европа и Азия. Этот первый рейс был триумфом. На перроне собралась толпа. Играл оркестр. Журналисты строчили репортажи. Фотографы щелкали затворами камер. А пассажиры, одетые в лучшие костюмы и платья, поднимались по ступенькам в вагоны. И когда они входили внутрь, они замирали от восхищения. Вагоны были отделаны деревом, не простым деревом, а редкими породами. Орех, палисандр, красное дерево. Дерево было не просто гладким, оно было украшено резьбой, инкрустацией. На стенах купе цвели деревянные цветы, летали деревянные птицы. Потолки были высокими, обтянутыми шелком. На них висели хрустальные люстры. Не простые люстры, а произведения искусства. Каждая была сделана вручную, каждая была уникальной.
Свет от них был мягким, теплым, создающим атмосферу домашнего уюта. Сиденья были широкими и мягкими. Цвета выбирали тщательно. Бордовый, изумрудный, королевский синий. Цвета, которые говорили о богатстве и вкусе. На сиденьях лежали подушки, вышитые золотыми нитями. В каждом купе был умывальник. Но не простой тазик с кувшином, как в обычных домах того времени. Это был настоящий умывальник с мраморной раковиной и латунными кранами. Вода подавалась из специальных резервуаров, горячая и холодная. Пассажир мог умыться, побриться, привести себя в порядок, не выходя из купе. Были зеркала в резных рамах, были полки для багажа, были крючки для одежды, были ящички для мелочей. Каждый предмет был не просто функциональным, но и красивым. Даже дверные ручки были произведениями искусства, отлитыми из бронзы и украшенными орнаментом. Но самым удивительным было то, как купе превращалось в спальню. Днем это было уютное пространство с диваном и креслами. Можно было сидеть, читать, смотреть в окно. А вечером приходил проводник. Он складывал сиденья, раскладывал постель, и диван превращался в широкую кровать. Постельное белье было белоснежным, накрахмаленным, пахнущим лавандой. Одеяло легкими и теплыми одновременно. Лежать на такой постели было как лежать на облаке. А еще в поезде был вагон-ресторан. Это было чудо. До Восточного экспресса в поездах не было ресторанов. Пассажиры ели на станциях. Они выбегали из вагона, когда поезд останавливался, бежали в привокзальный буфет, быстро глотали что-то горячее и бежали обратно. Иногда поезд уходил без них. Жорж Нагельмакерс решил, что его пассажиры не будут никуда бегать. Еда приедет к ним. Он создал вагон-ресторан. Длинный вагон с рядами столиков. Каждый столик был покрыт белоснежной скатертью. На столиках стояли хрустальные бокалы, серебряные приборы, фарфоровые тарелки. Стены вагона были украшены зеркалами и картинами, потолок расписан. Лампы с абажурами создавали интимное освещение. Когда вы входили в этот вагон, вы забывали, что находитесь в поезде. Казалось, что вы в дорогом парижском ресторане. Кухня размещалась тут же, в конце вагона. Крошечная кухня, но на ней работали настоящие повара. Французские повара, которых Жорж переманил из лучших ресторанов. Они готовили сложные блюда на маленьких плитах, в тесноте, при постоянной тряске поезда. Это требовало невероятного мастерства. Меню было таким же, как в дорогих ресторанах. Устрицы, фуа-гра, жареный фазан, форель в миндале, десерты с кремом и фруктами, шампанское, коньяк. Все это подавали прямо во время движения поезда. Официанты были обучены особым образом. Они умели нести тарелки с супом, не расплескав ни капли, даже когда поезд раскачивался на поворотах. Они умели открывать бутылки шампанского так, чтобы пробка не вылетала резко. Они обращались к каждому пассажиру уважительно, помнили, что кто любит, были невидимыми, когда не нужны, и появлялись мгновенно, когда требовалось. Ужин в вагоне-ресторане Восточного экспресса был событием. Это было не просто прием пищи, это был ритуал. Пассажиры переодевались для ужина, мужчины надевали смокинги или фраки, женщины вечерние платья, драгоценности. Потом они проходили через вагоны к ресторану. Двери между вагонами открывались тяжело. Нужно было повернуть ручку, толкнуть дверь. За дверью был короткий переход, где гулял ветер,
и слышался особенно громкий стук колес. Потом снова дверь, и вы оказывались в следующем вагоне. Эта прогулка была частью приключения. В вагоне-ресторане собиралось все общество. За одним столиком мог сидеть русский князь, за соседним французский дипломат. Дальше английский промышленник, немецкий банкир. Люди разных национальностей, разных религий, разных политических взглядов. Но здесь, в этом движущемся ресторане, они были просто путешественниками. Они разговаривали, обменивались новостями, рассказывали истории, заключали сделки, завязывали романы. Ресторан Восточного экспресса был местом, где рождались судьбы. Здесь встречались люди, которые никогда бы не встретились в обычной жизни. И эти встречи меняли мир. После ужина многие оставались в ресторане, пили коньяк, курили сигары, играли в карты. За окном проплывала ночная Европа, огни городов, темные силуэты гор. Поезд мчался вперед, и казалось, что время остановилось. Те, кто возвращался в свои купе, раздевались, ложились в постель, гасили свет и слушали стук колес. Этот стук был убаюкивающим, ровным, монотонным. Он говорил, что все в порядке, что поезд движется, что утром вы проснетесь в другом городе, в другой стране, в другой жизни. Но пока пассажиры спали, поезд продолжал жить своей особой жизнью. Проводники не спали. Они дежурили всю ночь, ходили по коридорам, следили, чтобы все было в порядке, чтобы двери между вагонами были надежно закрыты, чтобы в купе не было слишком холодно или слишком жарко. Проводники Восточного экспресса были особыми людьми. Их выбирали очень тщательно. Они должны были знать несколько языков: французский, немецкий, английский, итальянский. Они должны были уметь быть вежливыми с князьями и терпеливыми с капризными дамами. Они должны были помнить, кто любит чай, а кто кофе, кто встает рано, а кто спит до полудня. Проводник был одновременно слугой, дворецким, психологом и дипломатом. Он будил пассажиров утром, стуча в дверь и говоря тихо: «Доброе утро, мсье. Через час мы будем в Вене». Он приносил в купе горячую воду для умывания, чистил обувь, которую пассажир выставлял на ночь за дверь, гладил костюм, если нужно было. Он знал все секреты пассажиров, но никогда не рассказывал о них. Он видел, кто к кому ходит в гости среди ночи, кто прячет в чемодане запрещенные вещи, кто плачет по ночам в своем купе. Но для проводника не существовало чужих тайн, только своя работа — сделать так, чтобы каждый пассажир чувствовал себя как дома. Ночью проводник обходил вагоны каждый час, проверял отопление. Зимой в вагонах было сложно поддерживать тепло. Система отопления работала от пара, который шел от паровоза. Но когда поезд останавливался на станции, пар переставал поступать, и вагоны начинали быстро остывать. Проводники носили с собой специальные грелки, металлические коробки, наполненные горячими углями. Если пассажир жаловался на холод, проводник приносил такую грелку и ставил ее под ноги. Это помогало согреться. Но работа была постоянной. Нужно было следить, чтобы грелка не остыла, чтобы угли не погасли. Были и другие проблемы. Освещение. Сначала в вагонах использовали масляные лампы, потом газовые. И только в начале XX века появилось электричество. Но и оно работало не всегда идеально. Генератор мог сломаться, провода перегореть, и тогда вагон погружался в темноту. Проводники должны были иметь при себе свечи и спички.
Когда гас свет, они быстро зажигали свечи в коридорах, успокаивали испуганных пассажиров, объясняли, что скоро все наладится. И действительно, обычно через час электрики устраняли неполадку, и лампы снова загорались. Еще одной важной обязанностью проводников было следить за багажом. У богатых пассажиров было много багажа. Чемоданы, сумки, коробки со шляпами, футляры с музыкальными инструментами. Все это нужно было разместить в купе или в специальном багажном отделении и следить, чтобы ничего не потерялось, не украли. На границах проводники помогали с таможней. Они знали всех таможенников на маршруте, знали, кому можно дать маленькую взятку, чтобы ускорить процесс, знали, как улыбнуться и сказать комплимент, чтобы строгий инспектор стал добрее. Это была целая наука. Утром, когда пассажиры просыпались, проводник уже все приготовил. Он превратил постель обратно в диван, убрал белье, проветрил купе, принес свежие полотенца и стоял у двери, готовый выполнить любую просьбу: принести кофе, почистить сапоги, передать записку в соседнее купе. Проводники работали по двое на вагон. Один был старшим, другой помощником. Старший отвечал за все. Помощник учился. Эта работа передавалась из поколения в поколение. Отец учил сына. Сын потом тоже становился проводником. Они гордились своей профессией, считали ее благородной. А на кухне вагона-ресторана кипела своя жизнь. Повара начинали работу еще до рассвета. Нужно было приготовить завтрак для тех, кто встает рано, вскипятить воду для чая, испечь свежие круассаны. Кухня в поезде была крошечной, меньше кухни в обычной квартире. Но на ней нужно было готовить для 30, 40, а иногда и 50 человек. 3 раза в день. Сложные блюда. Из свежих продуктов. Это требовало невероятной организации. Продукты загружали на больших станциях. В Париже, Вене, Будапеште. Там были специальные поставщики, которые привозили к поезду ящики с овощами, мясом, рыбой, фруктами. Все самое лучшее, все самое свежее. Проверял это шеф-повар лично. Он смотрел на каждую курицу, нюхал каждую рыбу, щупал каждый помидор. Хранить продукты в поезде было сложно. Холодильников долгое время не было. Использовали лед. На станциях загружали большие глыбы льда в специальные ящики. Но все равно нужно было рассчитывать, чтобы продукты не испортились. Поэтому все готовили свежим. Каждый день, каждый прием пищи. Работали в невероятных условиях. Поезд качался. Плита раскалялась до высоких температур. В маленькой кухне становилось жарко, как в бане. Но они не жаловались. Они создавали шедевры, блюда, которые могли украсить стол любого парижского ресторана. Они готовили рыбу в 10 разных соусах. Они делали суфле, которое не опадало, даже когда поезд резко тормозил. Они украшали блюда цветами из овощей, делали скульптуры из масла, создавали целые композиции на тарелках. Когда поезд проезжал через разные страны, меню менялось. В Австрии добавляли венские шницели, в Венгрии – гуляш и паприкаш, в Румынии – мамалыгу, в Турции – кебабы и пахлаву. Пассажиры могли пробовать кухню всех стран, через которые проезжали, не выходя из поезда. Сервис в вагоне-ресторане был безупречным. Официанты двигались между столиками, как танцоры. Они несли тяжелые подносы, но никогда не теряли равновесия. Они наливали вино, не пролив ни капли. Они резали мясо для дам, зажигали сигары для господ, убирали тарелки бесшумно.
Главный официант был хозяином ресторана. Он решал, кто где сидит. Он следил, чтобы между столиками было правильное расстояние, чтобы никто не чувствовал себя обделенным вниманием. Он помнил постоянных пассажиров, приветствовал их по имени, спрашивал, как дела, как семья. Для постоянных пассажиров Восточный экспресс был вторым домом. Некоторые ездили в нем раз в месяц, по делам или просто для удовольствия. Они знали всех проводников, имели свои любимые столики в ресторане. Им не нужно было ничего объяснять. Проводник знал их привычки лучше, чем их собственные слуги. Были пассажиры, которые прожили в поезде недели, дипломаты, которые ездили туда-обратно между столицами, бизнесмены, которые заключали сделки в движении, писатели, которые искали вдохновение. Некоторые истории о знаменитых пассажирах стали легендами. Говорили, что русская балерина Анна Павлова ехала в Восточном экспрессе после каждого своего триумфа, что король Болгарии любил играть в карты в курительном салоне до утра, что французский президент встречался с турецким послом в вагоне-ресторане, и там решалась судьба мирного договора. Говорили о романах, которые начинались и кончались в этом поезде, о молодой графине, которая влюбилась в бедного художника между Парижем и Венецией, о банкире, который оставил все и уехал с актрисой, встреченной за ужином, о вдове, которая нашла свое счастье в разговоре с незнакомцем на площадке между вагонами. Поезд создавал особую атмосферу. Здесь обычные правила не действовали. Здесь можно было быть кем угодно. Можно было рассказать незнакомцу свою тайну, зная, что завтра вы выйдете и никогда больше не увидите этого человека. Можно было забыть о своем статусе, о предрассудках, о том, что скажут люди. В Восточном экспрессе все были равны. Конечно, были купе первого и второго класса, были более дорогие и более дешевые билеты, но в вагоне-ресторане за столиком все сидели рядом. Князь и профессор, актриса и учительница, миллионер и молодой поэт, и разговаривали как люди, просто как люди. Восточный экспресс стал сенсацией. О нем писали газеты, им восхищались, его хотели видеть все. Короли и королевы заказывали специальные вагоны для своих поездок. Миллионеры бронировали целые купе на месяцы вперед. Простые люди мечтали хотя бы раз в жизни проехать в этом легендарном поезде. Маршрут поезда пролегал через всю Европу. Париж, Страсбург, Мюнхен, Вена, Будапешт, Бухарест, София, Константинополь. Тысячи километров, десятки границ, десятки языков. Но поезд шел, не останавливаясь. Он соединял Запад и Восток, как никакой другой транспорт до него. На каждой границе были таможенники. Они поднимались в вагоны, проверяли паспорта, осматривали багаж. Но для пассажиров Восточного экспресса эти процедуры были лишь легким неудобством. Они оставались в своих купе. Проводники улаживали все формальности. И через полчаса поезд снова трогался. Поезд ехал днем и ночью. Пассажиры просыпались и видели в окне новые пейзажи. Альпы с заснеженными вершинами, венгерские равнины с полями подсолнухов, Балканские горы, дикие и таинственные, берег Черного моря. И, наконец, минареты Константинополя, поднимающиеся к небу. Путешествие занимало 3 дня. 3 дня роскоши, комфорта, приключений. Для пассажиров это было не потерянное время, это была жизнь. Они читали книги, писали письма, любовались видами, беседовали с попутчиками, ели изысканные блюда, спали
спали в мягких постелях, и каждый момент этой поездки был драгоценным. Поезд превратился не просто в транспорт, но в место, где происходили важные события. Дипломаты обсуждали договоры между Францией и Турцией, сидя в вагоне-ресторане. Бизнесмены заключали сделки на миллионы в курительном салоне. Писатели находили вдохновение, глядя на мелькающие за окном пейзажи. В Восточном экспрессе влюблялись. Молодой офицер встречал взглядом красивую незнакомку. Они начинали разговор за обедом, гуляли по вагонам, стояли на площадке между вагонами, где ветер трепал ее вуаль. К концу путешествия они уже планировали свадьбу. Таких историй было множество. Но были и темные истории. Поезд, который ехал через столько границ, через столько стран, естественно, привлекал шпионов. Агенты разных правительств ездили в Восточном экспрессе, маскируясь под обычных путешественников. Они следили друг за другом, передавали секретные сообщения, вербовали информаторов. Иногда случались настоящие драмы. В купе находили мертвеца с ножом в спине. Исчезал дипломат. Проводник замечал, что кто-то взламывал багажное отделение. Полиция поднималась в поезд на ближайшей станции. Начинались допросы. Но убийца обычно уже выходил на предыдущей остановке и растворялся в толпе. Эти истории придавали поезду ореол таинственности. О Восточном экспрессе слагали легенды, говорили, что в нем перевозят золото, драгоценности, секретные договоры, что каждый пассажир скрывает какую-то тайну, что под видом графини может ехать революционерка, а вежливый господин в смокинге на самом деле опасный преступник. Самой знаменитой из этих историй стала книга Агаты Кристи. Она сама ездила в Восточном экспрессе и была очарована им. Роскошь вагонов, разнообразие пассажиров, атмосфера замкнутого пространства, где каждый может быть убийцей. Все это вдохновило ее написать детектив. Убийство в Восточном экспрессе стало классикой. И с тех пор поезд навсегда связан в сознании людей с тайной и интригой. Но Восточный экспресс был не только местом интриг. Он был также местом искусства. Музыканты ездили из Парижа в Вену на концерты. Художники путешествовали в Константинополь в поисках новых сюжетов. Актеры отправлялись на гастроли. И все они выбирали Восточный экспресс, потому что он сам был произведением искусства. Золотой век Восточного экспресса пришелся на начало XX века. Это были годы перед Первой мировой войной. Европа была богатой и беззаботной. Балы, оперы, путешествия. Люди жили широко, не думая о завтрашнем дне, и Восточный экспресс был символом этой эпохи. Потом пришла война. Поезд продолжал ходить, но уже не тот. Вагоны реквизировали для военных нужд. Вместо туристов в них везли раненых, боеприпасы, дипломатов, которые спешили на секретные переговоры. Роскошь потускнела, меню в ресторане стало скромнее. Многие проводники ушли на фронт. Война кончилась, границы изменились, империи рухнули, но Восточный экспресс выжил. Он вернулся на рельсы, вагоны отремонтировали, снова заблестели хрустальные люстры, снова зазвенели бокалы с шампанским. Наступили 20-е годы, эпоха джаза и свободы, и поезд снова стал местом, где собирался весь цвет общества. В 30-е годы в поезде ездили голливудские звезды. Они возвращались из Европы после съемок или отдыха. Грета Гарбо, Марлен Дитрих, Чарли Чаплин. Фотографы встречали их на станциях. Газеты писали, в чем была одета актриса,
с кем она ужинала в вагоне-ресторане. Потом снова война, Вторая мировая. На этот раз было хуже. Поезд почти перестал ходить. Вагоны прятали на запасных путях, чтобы их не бомбили. Многие были повреждены. Часть интерьеров разграбили. Казалось, что легенде пришел конец. Но и на этот раз Восточный экспресс возродился. В 50-е годы поезд снова начал ходить. Правда, он был уже не таким роскошным. Вагоны выглядели потрепанными, меню стало проще, пассажиров было меньше. Эпоха самолетов наступала. Люди спешили. Они хотели долететь за несколько часов, а не ехать несколько дней. К 70-м годам Восточный экспресс превратился в обычный поезд. Вместо шелковых штор висели пластиковые жалюзи. Вместо хрустальных люстр горели дешевые лампы. Еду подавали в одноразовой посуде. Проводники больше не носили белые перчатки. Поезд стал таким же, как сотни других поездов. Старые вагоны стояли на запасных путях, ржавели под дождем. Казалось, что о них все забыли. Казалось, что эпоха роскошных путешествий кончилась навсегда, что теперь путешествие — это только способ попасть из точки А в точку Б как можно быстрее. Но нашелся человек, который не согласился с этим. Его звали Джеймс Шервуд. Он был американским бизнесменом, который влюбился в историю Восточного экспресса. Он мечтал вернуть поезду былую славу, и в 80-е годы он начал покупать старые вагоны. Это была невероятная работа. Вагоны были в ужасном состоянии. Крыши протекали, дерево гнило, стекла разбиты, ткани изъедены молью. Нужно было все восстанавливать с нуля. Но Шервуд не жалел денег. Он нанял лучших реставраторов. Они работали годами. Искали старые фотографии, чтобы понять, как выглядели вагоны изначально. Восстанавливали резьбу по дереву. Заказывали ткани на старинных фабриках. Разыскивали на блошиных рынках оригинальные светильники. Это было не просто восстановление. Это было возрождение легенды. И в 1982 году Восточный экспресс вернулся. Он отправился в свой первый рейс с вокзала в Лондоне. На перроне снова играл оркестр. Снова журналисты и фотографы. Снова знаменитости и миллионеры. Поезд был такой же великолепный, как 100 лет назад. Сегодня Восточный экспресс все еще ходит. Правда, это уже не обычный рейсовый поезд. Это туристический аттракцион. Билет на него стоит 1000 евро. Но люди покупают эти билеты, потому что они покупают не транспорт. Они покупают мечту. Они покупают возможность на несколько дней попасть в прошлое. В современном Восточном экспрессе действуют строгие правила. На ужин нужно надевать вечернюю одежду. Смокинг для мужчин, платье для женщин. Нельзя приходить в джинсах. Нельзя пользоваться мобильными телефонами в общественных вагонах. Нужно вести себя так, как вели себя пассажиры 100 лет назад. Соблюдать этикет, быть вежливыми, наслаждаться каждым моментом путешествия. И это работает. Люди, которые в обычной жизни носят спортивные костюмы, с удовольствием наряжаются. Они играют роль. Роль путешественников той эпохи, когда дорога была не потерянным временем, а самой ценной частью путешествия. Почему нас до сих пор так трогает история этого поезда? Почему мы смотрим фильмы про него, читаем книги, мечтаем когда-нибудь купить билет? Наверное, потому что Восточный экспресс напоминает нам о том времени,
когда люди не спешили. Мы живем в эпоху, когда все быстро. Быстрые самолеты, быстрый интернет, быстрая еда. Мы привыкли считать время в пути потерянным временем. Мы хотим добраться как можно скорее, чтобы начать делать то, что планировали, работать, отдыхать, встречаться с людьми. Но Восточный экспресс говорит нам другое. Он говорит, что дорога – это тоже жизнь, что можно наслаждаться самим путешествием, а не только пунктом назначения, что можно сидеть у окна, смотреть на проплывающие пейзажи, пить вино, разговаривать с незнакомцами. И это будет не потерянное время, это будет прожитое время. Восточный экспресс – это не про скорость, это про медленность, про то, чтобы дать себе возможность остановиться, посмотреть вокруг, почувствовать момент, услышать стук колес, увидеть, как за окном меняется свет, ощутить покачивание вагона, вдохнуть запах кофе, который варят в ресторане. Это про красоту деталей, про хрустальный бокал в вашей руке, про свет лампы, отражающийся в полированном дереве, про накрахмаленную салфетку на столе, про серебряную ложечку, которой вы размешиваете сахар в чае. Все эти мелочи, на которые мы обычно не обращаем внимания, здесь становятся важными. Восточный экспресс учит нас ценить мастерство. В мире, где все одноразовое и пластиковое, он показывает, как может выглядеть работа, сделанная с душой. Резьба по дереву, которую делали мастера месяцами. Ткань, которую соткали вручную. Хрустальная люстра, которую выдували стеклодувы. И еще Восточный экспресс напоминает нам о романтике, о том, что путешествие может быть приключением. Что можно войти в поезд в одном городе, а выйти в другом, и за эти дни ваша жизнь изменится. Вы встретите человека, примете решение, поймете что-то важное о себе, или просто увидите рассвет над горами, и этот рассвет будет настолько прекрасным, что вы запомните его на всю жизнь. Конечно, этот поезд теперь доступен только богатым. Билет стоит столько, сколько большинство людей зарабатывают за несколько месяцев. Но легенда принадлежит всем. Мы можем читать о Восточном экспрессе, смотреть фильмы, мечтать. И эти мечты бесплатны. Может быть, самое главное, что оставил нам Восточный экспресс, это идея. Идея, что путешествие может быть не просто перемещением тела в пространстве. Оно может быть опытом, воспоминанием, частью нашей истории, тем, что мы будем рассказывать внукам. Наша история подходит к концу. Поезд прибывает на станцию. Проводник объявляет остановку. Пассажиры собирают вещи, прощаются друг с другом, обмениваются адресами, обещают писать, спускаются по ступенькам на перрон. А поезд стоит. Синие вагоны с золотыми буквами. Окна отражают вечернее небо. Внутри горит свет. Проводники готовят вагоны к следующему рейсу, меняют постельное белье, полируют дерево, чтобы завтра снова встретить новых пассажиров. Потому что легенда продолжается, пока где-то в мире есть люди, которые мечтают о медленных путешествиях, пока кто-то хочет услышать стук колес и увидеть, как за окном проплывает ночная Европа, пока существует тоска по красоте, элегантности и времени, которое течет неспешно. До тех пор будет жить Восточный экспресс. Устраивайтесь удобнее, закройте глаза. Представьте, что вы в купе этого легендарного поезда. За окном темнеет. Вы лежите в мягкой постели, слушаете стук колес. Ровный, убаюкивающий стук. Поезд везет вас куда-то. Может быть, в Константинополь, может быть, в Венецию.
а может быть, просто в завтрашний день. Пусть ваш сон будет таким же спокойным, как сон тех путешественников, что ехали в Восточном экспрессе больше 100 лет назад. Пусть вам приснятся золотые буквы на синих вагонах, хрустальные люстры, белые скатерти и бесконечная дорога, которая ведет к мечте. Спокойной ночи, счастливого пути, и пусть ваша жизнь будет похожа не на скоростной экспресс, а на Восточный экспресс. Медленной, красивой, наполненной деталями и встречами. Такой, о которой хочется рассказывать. Такой, которая достойна того, чтобы стать легендой.